Всем привет, с вами я, Рома 19 Play. Сегодня мы будем играть в Метель Эмили, 2 глава, Ночь в холодном подвале. Сегодня у подруги была вечеринка. Была вечеринка у подруги. Я... Понял. Какая-то реклама, аудиодизайн. Ну, бля, говно какое-то. Хорошо провела. Так, все, мы появились. Берем отмычку унитаза. Ну, короче, я вот это вот все проходил, я все знаю. Ручки от двери нету. Ну ладно, походу она в той полке. Нужно поскорее найти выход. Так, лучше открыть. Она вот все открывается. Кстати, нету. Вот ручка. Вот тут будет код. Так, ну, думаю, здесь нам пока ничего не понадобится. Так что... Нога! Что за шум? Надеюсь, он ничего не заметит. Мы код от двери узнаем. Карточка двери. Не, ну я проходил, только я код не помню. Думаю, все будет 679. Так, погоди-ка. Нам будет на второй раз надо будет вот это вот ключ взять, там рычаг, и его в шкафчик тут понести. Тогда мы Максу поможем. Вроде все на месте. Давай, туда иди. Так, ну 679 запомним. Так. 679. Так. Открыть. Так, сейчас выколупливаем лед и быстро бежим. Ключ вот относить в ящик, потому что тогда мы не поможем Максу. Надо будет его вот в этот ящичек красненький отнести. Он отнесет его. Ты что там шумишь? Быстро, давайте. Идем. Я бросался там этот. Так, ну вроде бы мы все успели. Давай, все успели. Так, ну давай, выходи. Что-то говори и относи коробок Максу. Мы ему помогли. Мы ничего не забыли? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Здесь кто-то был? Ой. Вроде все на месте. Ну, вроде все на месте. Все относит ящичек Максу, и теперь у нас его комната в распоряжении. Так, нам еще вот это надо будет выдвинуть, вот это вот. Там будет что, ножницы, кусачки, там может быть все, что угодно. Давай, быстрей. Так, не открываем вот эти две двери. Так, давайте. Сюда пойдем. Здесь ничего интересного нет, так что идем вот туда. Так, аккуратно надо от капкана отходить. Так, ножницы, значит. Так, здесь надо будет ввести 24 вольта. Так, что тут дальше надо сделать? Значит, так, давайте посмотрим, что из шкафчика. Так, ведра нет. О, ведро. Ой, я забыл, надо воду набрать. Ой, что-то путаю. Так, идем сюда, воду набирать. Ой. Так, закрываем, выключаем свет, чтобы не спалил. Так, эту дверь не надо закрывать.
проходим мимо капкана. Доливаем воду. Берем пустую масленицу. Идем к нему в комнату. Ой, дверь закрыть. Больше не надо закрывать, а то он спалит. Так, вот сюда вот. Закрываем клетку. Ну, калитку вот эту вот. Так, открываем эту дверь. И теперь можно идти вот сюда. Так, вводим 24 вольт. А, нет питания. Я забыл. Нам же еще надо будет достать. Вот тут надо будет достать. Нам нужен ключ, точно. Твою же. Что за шум? Быстро. Вот эти двери мы не закрыли. Мы вот эту дверь закрыли. Закрыли. Так, аккуратненько сюда идем. Вроде мы ничего не забыли. Ну, к Максиму там пошел, что-то там делает. Он в первой, кстати, главе отсюда, до оттуда шел. Это недалеко, можно сказать. Ничего. Ну здесь он будет. Погоди. Ну, клетку я все вроде бы закрыл, все идеально. Здесь кто-то был? Усачки у нас есть, кстати. Ну, вроде все на месте. Это хорошо. Вот он мимо капканов проходит. Вот почему. Это тут. Ладно. Он красавчик с головой зайца. Все, на этот раз он заходит в комнату. Он что, Максу отнес? Предохранитель здесь. Дай-ка тебе угадать. Вот тут, да, щиток закрыт. Ключ от щитку. Ой, от щитка я точно вспомнил, где он. Он может быть, кстати, на вот это вот. Вот, да. Ключ от щитка. Все, питание есть. Теперь можем 24 вольта ввести его. Все, я ввел. Так. Что за черт? Вот клетку. Так, закрывайся. Так, ну вроде бы я ничего не забыл. Я вроде бы ничего не забыл сделать. Я закрыл все. Кто это там шумит? Макс спускается. Все. Отлично. Сейчас нам, наверное, код понадобится еще. Или нет? Он к Максиму идет. Он спускается к нам. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо открывай дверь. Он закрылся там. Так, думаю, пора. Все, думаю, нам надо идти вот сюда. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ребята почти прошли. Ага! Где ты, черт возьми? Что, он сейчас все догадается. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Давай, быстрее открывай. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Давай, быстрее. Да, опять с другой стороны. Да, блин. Ребят, что делать? Кто-нибудь, помогите, да? Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Максим. Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Максим, пошли. Вот он мне помог. Бежим подальше от этого места.
Максим, давай, я тебя пропущу, давай, ты можешь спаситель. Не, ну мы, в принципе, ему тоже помогли. Ну, что будет, если... Все, за 9 минут. Вы сбежали от маньяка, помогли выбраться другой жертве. Время прохождения. 9, двухточие 48. Выйти в меню. Все, ребята, мы прошли вторую главу. Ну, и всем пока-пока.